Поздравляю маму, папу, э, своего братика, э, сестру, подругу, Сашу. Э, любви, богатства, здоровья всем. Я хочу поздравить всех с Днем Святого Валентина, пожелать большой любви, счастья, найти вторую свою половинку, чтобы все у вас удавалось, и женщины и мужчины радовали друг друга теплом. Я хочу поздравить всех с праздником Святого Валентина и чтобы в 2017 году все нашли свою вторую половинку. От мала до велика. Спасибо. Желаю всем найти своих вторых половинок, а если уже обрели, то просто беречь их и ценить. Хотел бы поздравить Лизу, вот там она стоит, рядышком, но она стесняется. Поздравляю своего папу, свою бабушку, свою лучшую подругу, всех своих друзей, Вову, там, например, Диму, с которым гуляю. С Днем святого Валентина. Желаю любви, счастья, здоровья и всего хорошего. Я хочу пожелать всем счастья, здоровья, конечно же, любви. Это такой счастливый день, вы должны его очень хорошо отпраздновать. Вы должны любить друг друга всегда, ни при каких обстоятельствах не переставать это делать. Я хочу пожелать все это маме, папе и, конечно же, своим родным и всем близким. Я бы хотела поздравить всех своих родных, близких и знакомых с 14 февраля, с Днем влюбленных, и пожелать им всего самого лучшего. Но в такой праздник мы пожелаем только любви, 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 еще раз любви. Ну, конечно, здоровья, удачи во всем и исполнения желаний. Да, я тоже так считаю, что все, и не только молодые, все пожилые люди, все в этот праздник должны друг друга поздравлять, желать только любви, еще раз любви. Я поздравляю всех павлоградцев с Днем влюбленных, чтобы они были всегда счастливы, любили, чтобы была настоящая любовь у всех. Ну, счастья всем! Все, пока. Ну, я желаю прежде всего семейного благополучия, большой, долгой, вечной, крепкой любви. И всего самого-самого хорошего. Вообще всем, не только своим родным и близким. Я желаю своим родным много любви, чтобы у них все было хорошо. Вторую половинку. Я тоже поздравляю любви, чтобы у нас с ним тоже все было хорошо, чтобы мы любили друг друга. чтобы у нас с ним все было тоже хорошо. Поздравляю любимую Аню, маму, ну и всех женщин, которые ищут свою половинку, находят друг друга, любят друг друга. Мир для всех. Удачи всем. С праздником, Днем влюбленных. Очень приятно такой возможностью воспользоваться <соцентричь> с телевизора, поздравить всех родных и близких. Спасибо вам большое. Хочу поздравить жену Татьяну, маму. Говори, мама, мы тебя очень сильно любим. Мы очень тебя сильно любим, мама. Ждем Святого Валентина. Маме, смотри туда по машине.